Сьогодні у випуску новин у Первомайську гостро постала проблема безкарного вандалізму. Представники всеукраїнського об'єднання Батьківщина незадоволені діями нинішнього уряду. Перомеську не вщухає проблема безкарного вандалізму, залишаються відкритими люки, зруйнованими огородження, часто на кладовищах. Поліція залишається безсилою в більшості випадків. Причини виникнення такої ситуації громадськість встановлювала на зустрічі із виконуючим обов'язки начальника Миколаївської обласної поліції Віталієм Гончаровим. От руска у нас укралі там 17-20 люків, і потом домой не беруть, вони йдуть. в пункт приемы и сдают его. Там принимают. Почему нельзя, на, допустим, вести лицензию или, допустим, чтобы этот металлолом принимали по паспорту? Без паспорта, чтобы не могли люди сдать. И у кого украли, пришли, вот Андрей Николаевич рассказывает, что там ищут по этим. А если идут паспорта, я думаю, не будет такой необходимости. Хотя бы беседу провести с кем да. Что касается чугунных люков, чтобы да. хотя бы если, Они... если он принимает, чтобы на себя ответственность, не пас... данные, пас... Человека, пас... А человек, человека, человек. без паспорта человек не может сдать. Они люк поломали пополам, и он все вроде поломан. Ну понятно, или ограда с кладбища. Не видно, что это ограда. І та там поліції не, не буть жодкого роботи, город вастуку не буде. Ані ж не збагатяють на домлюки, а город втрає тепер і средства і кучеру прикликається виді для того, щоб восстановити. Крім того, можуть бути різні часи, случаю, хто украли, попал туда ребёнок. Отже, це це може залишити таку. Віталій Гончаров пояснив ситуацію на прикладі роботи поліції та громадських формувань у Миколаєві. Несколько видов у нас проводилось по местам сбора металлолома. Вот. И то, с чем мы столкнулись. Ну, во-первых, наши так называемые формирования некоторые, не буду называть в лицах, вот, которые, причем, скажем, правда, она всегда посредили. С одной стороны, приносит неоценимую помощь, с другой стороны, пройдя в укус, начинает в том числе решать какие-то свои, назовем их, шкурные вопросы. В том числе, приходя на точку металлолома, вот, один раз они выявляют тот лук, люк, вовремя дают информацию. Согласно этой информации приезжает там, участковый там, или оперативник. Вот, если человек сознательный, пытаюсь, пропускаю на место, оставляю протокол, документирую, это одна ситуация. Вот, большинство людей сейчас у нас вот, и злодеев, юридически подкованы. Вот, покажите основания, покажите вот, в область, на каком основании вы будете выходить на общественное управление частную собственность. Защищается законом, мы не имеем право сегодня без детских оснований открыть автомобиль человека, не то, чтобы посмотреть его, зайти в дом и, и так далее. Приходят наши общественники и говорят, вот, давай-ка занимайся дальше, но, ну, чтобы ты понимал, что надо, вот. общественность нужно кормить вот, и поддерживать. То есть дает платить, приходится информация, приходят средства массовой информации на себе вот, верхнюю одежду и кричат, что мы вот, неоднократно обращались к полиции, полиция не реагирует, ничего не делает. Вот, и никто не слав... ну, Кстати, э, у нас, наверное, ну, просто сейчас вот такая общая э, состояние, такое негативное, подавленное в обществе. Вот. Почему-то люди, даже те, которые видят несоответствие юридическое, никогда и журналисты, и общественники прогрессивные, никогда никто не, не скажет, подождите, у них уже есть э, юридическая составляющая, что можно требовать от полиции в том случае, если это только, не, не только вопрос полиции, вопрос и прокуратуры, вопрос и если суда, в котором любое согласование нужно, нужно время, и, и то, о чем я говорю, теряем инициативу. У тих, хто здає крадений металобрухт на пунктах прийому, є свої хитрощі. Працівники поліції розповіли про те, як іноді важко встановити особу такого зловмисника. Те, що сьогодні хитрят на цих пунктах прийому польова металоломаті люки. Ми слабку з тим, що просто находять елементи мілка зрублене. Вот, сломанные, поэтому как изделие не предъявишь. Тот, который предъявил, стоит на, тоже остается на их совести. Допустим, порез, мелко порезанные, мы видим, что это там, куски ограды. Он говорит, ну вот пришел человек, пришел бомж, пришел безымянный, вот мне принес. Вот, тех всех, у кого нет лицензии и права работы, право проведения мероприятий по, этому виду деятельности коммерческой, привлекаем, составляем протоколы, вот, выявляем. И в этой связи, опять-таки, будет бесценная информация о, том, о тех же общественных формированиях. Вот. Со многими мы очень плодотворно работаем и на многих получаем мы неоценимую помощь. Вот. Несколько у нас преступлений было раскрыто с тем, что завезли остров автомобиля. Вот. Начинаем быстро приехали, пока его еще не порубили на куски, пока не занесли во двор. Вот. Не всегда удается в суде потом доказать, где его нашли, потому что ну, где посадки нашли, там, и вот. Но находили автомобили, те, которые были угнаны. Сейчас тоже это вещь машины, которые старые. Вот их забирают, толкают своим ходом. Вот, недобросовестные хозяева пункта проема их вот, Принимают, режут на металл и все как бы, уходит в лес. Введення паспортів у процедуру прийому металобрухту, за словами працівників поліції, можна порівняти із процедурою здачі речей у ломбард. Ізвить, а вас же може законодавця абсолютно. Аж до Верховної Ради тема буде закрита. Не треба буде, щоб вам там так докладувати міліція і так далі. і так далі. На сьогодні є хороша практика, як моє хороша практика в примірно. Благодаря тому, что в ломбарды безымянно никто не может сдать и никто не может отнести украденное. Вот сегодня мы огромное количество преступников ловим за счет того, что мы понимаем, что в ломбардах уже лазейки такой, что там неизвестно кого-то принял. Да. Это, это лазейка дает нам возможность и дает нам причины. Вот Я думаю, что рациональное зерно и в том, чтобы каждый... Ну, по сути дела у нас одно законодательное прописано. Тот, кто везет на пункт приема металлолома, он везет у него накладная, у него документы должны быть, фирмы, которые являются сборщиками. Вот. У кого он это берет? Вот. Под каким соусом он это сдает? Вот. Возле каждой машины мы, мы человека и возле каждого, этого самого негласных, нештатных приемщиков. По, по деревням, по, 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 по всей области мы не расставим по полицейскому, не расставим по участковому. Но на информацию, которая поступает, кого-то же по соседству эти, эту, эти пункты приема они не дальней, кого-то же по соседству не видит. Кто-то ж видит, как суд, эти ограды, складывающие, эти люки не видит. Давайте информацию будем вовремя делать. Другой вопрос, если будет информация о том, что... Человек позвонил, вот, человек обратился и не отреагировал полицейским, здесь уже информация, потому что действительно принимать жесткие меры и непримиримо с этим бороться. Представники правоохоронних органів зазначають, що зупинити вандалізм та злочинність при здачі металобрухту можна лише завдяки інформації, які надають свідки злочинів, сумлінні громадські формування та сусіди пунктів прийому. Тому, якщо ви помітили правопорушення при спробі збути вкрадене або й саму крадіжку, неодмінно повідомте про це у найближчий відділок поліції. Керівник Миколаївського обласного партовсередку Всеукраїнського об'єднання батьківщина Михайло Соколов категорично висловився проти рішення уряду Гройсмана стосовно підвищення цін на газ для населення. Після запровадження нових тарифів 75% людей будуть змушені оформляти субсидії, на що з держбюджету буде витрачено понад 80 мільярдів гривень. Це більше ніж виділено на безпеку і захист країни від зовнішнього агресора. Бальші надіжди возлагали на перезагрузку парламенту, більші надіжди возлагали на перезагрузку кабінету міністрів. І то, що ціна на газ збільшена для населення для простих людей, вдруг. первым же решением фактически еще Гройсман провел первое заседание кабинета министров и тут же поднять для всего населения цену в два раза, а для некоторых категорий в два с половиной раза, но это не то, что мы ждали от этого кабинета министров. Мы очень надеемся, что эти решения будут пересмотрены, то, что та диктатура, которая сейчас от Международного валютного фонда без обсуждения с громадой, без обсуждения общества, без налаживания системы субвенций. Многие люди сегодня в связи с этим попадают далеко за черту бедности, далеко за черту выживания. И мы категорически это не разделяем. Мы считаем, что Такої власті не має бути. Ми вважаємо, що общество должно бути более соціально захищеною. На переконання батьківщини збільшення ціни на газ на тлі такого балансу є нічим іншим, як свідчення впровадження урядом нової величезної корупційної схеми. Тому як депутат обласної ради від сукраїнської об'єднання Батьківщина Михайло Володимирович вважає своїм обов'язком виборювати право жителів Миколаївщини, платити за газ по розумній ціні.